Так и так, распаковал я эту клавиатуру. На видео она, конечно, выглядит проще. В жизни она очень монолитная, сделана качественно. Корпус у нее алюминиевый. Предыдущая моя клавиатура FLE Sport GP108 пластиковая. И что хочу сказать, в собранном виде эта клавиатура весит меньше, чем только база от новой клавиатуры. В комплекте этой клавиатуры шли набор стабилизаторов, который крепится к плейту, набор уплотнительных наклеек, демпферы силиконовые. Также есть дополнительный пакетик с винтиками. Ну и вишенка — это, конечно, провод. Он очень хорошего качества. Для понимания, вот этот я брал отдельно на Озоне. Разница, я бы сказал, только в том, что здесь есть оплетка дополнительная. По факту клавиатура кайф.